насколько ж велика она. Любовь ничтожна, если есть ей мера. Но я хочу найти ее границы. Ищи их за пределами Вселенной. Thank you.
Послушай же, царица, отзывают меня на время срочные дела, но сердце я в Египте оставляю. Осведомленные друзья мне пишут, чтоб я вернулся в Рим без промедления. На Цезаре восставший секст Помпей над морем властвует. Я вижу в том угрозу государству. Гонца вслед за гонцом я буду слать, пока не обезлюдит Египет. Хочу уснуть и беспробудно спать, пока Антоний мой не возвратится.
он женился. С Октавией вступил Антоний в брак. Пусть в Нильских водах сгинет весь Египет. Пусть голуби преобразятся в змей. Скорей в Египет. Браком я хотел упрочить мир, но счастье на востоке. Thank you.
слаб мой меч, опутанный любовью, и подчиняется во всем лишь ей. Я над своею славой надругался. Позорнейшее бегство. Я сам бежал. Я трусов научил, как надо спину показывать врагу. Наиучтивейший посол, ты Цезарю Великому скажи, я приговора для Египта жду. Сидеющую голову мою пошли мальчишки Цезарю, и он тебя за это царствами осыплет. Египтянка, до чего меня ты довела? Но что же, полюбуйся, как я страдаю, глядя со стыдом на все, что я разбил и обесчестил. Ты, Мардиан, ступай к нему и расскажи, что я покончила с собой, что перед смертью последний раз шепнула я Антоний. Разжалоби его и поспеши мне рассказать, как смерть мою он принял.
любовь моя, весь налит я свинцом. Смерть ждет меня, моя царица, и я ей докучаю промедлением. О, солнце, небеса испепели, пусть вечный мрак вселенную объемлет. Антоний, о, Антоний, о, Антоний. Thank you.